У него есть кнопка. Он будет робот. Робот плюс машина. 2 в одном. Вот смотрите, какие красивые. Вот он стоит, как робот похож. Вот, видели? Если хочешь, сделай машинку. Вот так. Сейчас я посмотрю. Вот, видели? Вот какие красивые машины. Вот у него кнопочка здесь, вот. Видишь? Если нажимаешь, вот так получается. Как красивая. Вот он. Ее положим сюда. Это полицейская машина. Ну, есть пульт. Сейчас я покажу. По-моему, вот это у него пульт. Нет, это другой. Вот у него пульт. Нажимаем, у него горит цвет. Вот у него пульт не работает. Ой, горанкал дизель. Это его пульт. Вот видишь? Это его пульт. Вот сюда положим. Вот еще самолетчики. Это настоящий. Это солдатический самолет. Франция написано там. По-моему, французский самолет. Это выглядит так. Ну, красиво все равно. Это мечка. Это настоящий. Он работает. Видишь? Откроет машину. И еще закроет. Есть ключи. Вот это положим. Есть машинка, которая без люк. Ну, красивая все равно. Вот такая. Ой, какой маленький, красивый пистолет это. Это самый маленький. 3 или 4 миллиметра это. Он работает, он стреляет. Все равно маленький. А это дракон это. Ну, как лёсть похож. Вот стоит. Он собирается. Если вы собираетесь, вот яичный выглядит. Вот видишь? Ну, все равно красивая. Есть еще белый дракон. Вот он. Сейчас откроем. У него голова, это драконный. А это вот второй драконы. Он стоит просто так. Вот так стоит. Сейчас я покажу. Вот так стоит. Вот. Видите, как выглядит он? Если закроем, он тоже получается как яйцо. Вот так закроем. Ну, короче, у нас 2 яйца, 2 дракона. Наши у всех игрушки здесь. Я вам показала. Еще один остался такой большой. Я хотела вам этот показать. Вот, смотрите, какой красивый. Это Lamborghini или Mercedes. Ну, он работает. У него пульт вот это, по-моему. У нас много пульты. Я уже перепуталась. Вот он. Вот. Иногда горит. У него батарейка слабее. Ну, он все равно работает. Ну, как ребенок. Вам понравилось? Нажимайте лайк, поставьте. Будьте здоровы. В следующем видео увидимся.